озеро с водой, сухо, ничего нет. И намека на воду. И уже 2 года так. Поэтому он усиленно бурит скважины и делает воду. Только от дома. Там на ней антенны стоят. А мы живем как бы посрединке горы. На горе. Ну, не наверху. И это все наше владение. Пространство любви. I'll go over there. Okay, definitely. Так, подъехали тоже к историческому месту. Вот это, what is that? Fireplace? Fireplace for homesteaders. Homestead had a place here. 80 acres, 160 maybe, 160 acres. Homesteaders. They bought 160, yeah. 160, ага. 160 акров. And you bought? Yeah, they tried to make a living here, but they couldn't make a living, so they left. Gotta go someplace. Овнер? Овнер? Yeah. Ага, что-то там не получилось. And here was house? Yeah. His house? Короче, был тут хозяин, имел 160 акров земли. И куда-то что-то у него стало не получаться. А только потому, что мой очень хотел скупить эти земли, то у того стало не получаться. Вот так мы влияем своими желаниями на удачи другим или на неудачи. Вот так мы влияем. Короче говоря, здесь был американец хозяином. Вот такой fireplace. То есть, ну это как камин, да? Камин. Печка была такая. Дом разрушился, а вот это осталось. Вот это произведение рук человека. Ну и тут всегда можно шашлычки прикатить, сделать, что ли. Не знаю, когда холодно зимой. Sunny, you use it, this? No? Huh? You use it? No. Never? No. When it's cold, maybe? No. When it's... No. Okay. Okay. Thank you.